Всем здрасте, мордасти, меня зовут Весхуру. Сегодня мы будем играть в метель. В холодную метель, вторая часть. Начнем. Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Я тоже когда-то один раз, Проснулась когда в играл старом подвале от в громкого Майнкрафт, шума в соседней снимал комнате. видео, у меня инфаркт случился, Через потому что в мгновение меня шум кто-то прекратился, и появился он. маньяк, который сажал вчера тебя ночью. Всем привет, я супер-мега сразу уже нашел отмычку. Я как будто бы знал, что она там. Ну, в принципе, я и знал. Нужно поскорее найти выход. Какой выход? Интересно, что этот человек... Интересно, что этот человек думал, когда оставил здесь коробку пустую, чтобы вы понимали. Ладно, вот эта фигня. Этой фигней я бы сам пользовался. Но зачем ему пустая коробка посреди дома? Это что за фигня? Я телефон нашел. Какая ручка? Это телефон дебильный. Это что за звуки? Мы тут демона, что ли, вызываем? Это что такое? Что тут делать надо? Не знаем. Что? О! Компьютер! Дайте посмотрю видео на канале. На канале Весхуру. Фрэнк. Фрэнк — это такой человек из игры Brawl Stars. И разработчик игры Brawl Stars. Какую дверь? Капкан, в который ты попался. Что делать? Что делать надо? Где я? Ищем какую-то фигулинку. Ну пусть будет... Давайте просто наугад сейчас. Давай попробуем 698. Я наугад, ребят. Просто наугад. И не надо писать, что... что это я уже тут был. То есть... Меня тут не было. Я сам даже их помню, не знаю, что это тут игра. Что делать? Ну нафиг, все, я домой. Я же пошутил. Проклятие. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Окей. Битва сантехников, ребят. Надеюсь, он ничего не заметит. Я тоже надеюсь, что он ничего не заметит. Хотя я и так был все равно в комнате всю жизнь. А там в скобочках нет. Ты кто такой? Кто мой доктор? Мне сейчас показалось, что я открыл дверь. Так, погоди-ка. Сейчас спалит. Спалит 100%. Здесь кто-то был? Никого не было. Как ты угадал, кстати, что меня там где, что я там был? Кто открыл микроволновку? Какую микроволновку? Я даже сам в памяти не знаю, что такое микроволновка. Он... Выиграйте один из 1000 Какую золотых слитков микроволновку? Я ее даже в помине там Для не участия в видел. розыгрыше инвестируйте в золото от 1000 рублей. Да мне это ваше золото не нужно. Какую микро... А, вон ту микроволновку. Господи. Теперь у меня почему-то на камере появилась кровь. Хотя меня никто не бил. Что делать?
Где он? Правда тупой. Какой замок? А, на отмычку закрыл. Спасибо. И что делать? Что делать, не знаю. Погнали искать какую-то фигню. Что тут делать? Что делать надо? Ведро. Зачем мне ведро? Кто знает, зачем мне ведро, ставьте лайк. Я сам в помине знаю, какое ведро. Так, а куда мы идем? Мы идем искать нашего любимого друга. Называется пустая масленка, чек. Заскамили мамонта 228. Теперь у меня есть масленка с маслом. Посмотрим, что у него в комнате. Ничего. Значит, можно идти домой. Теперь можно идти куда-то. Нашел ножницы. Не знаю, зачем мне ножницы, ребят. Я в помине даже не знаю, зачем мне ножницы. Ну, в принципе, стоит следовать ожидать. Так, питания нет. Нет питания. Нет питания, ребят, у нас питания нет. Воспитание. Ах, вы ж нехорошие люди. Так, что закрыть? Так, вон ту дверь и вон ту. Всего лишь что. Что там шумишь? Ну все, вроде, ребят, все. Главное сейчас не сдохнем. Ну, я, в принципе, надеюсь, что мы не сдохнем. Так, погоди. Все. Здесь Спали, кто-то был? спали, 100%, ребят. Я вас умоляю, спал. Все, спали. Ну, вроде все на месте. Он, ребят, на капкан понимали, наступил. Маньяк, ты сейчас серьезно? Там не глохнулся случайно с луны, не знаю. Мне реально кажется, что он с луны там свалился. Куда этот предохранитель ставить-то? Ну, в принципе, я знаю куда. С какого перепуга ты закрыт? Я не понял. Не имеешь права быть закрытым. Все. Понял. Где мне эти ключи вот только вот искать вопрос? Не знаю, реально. Нет. Так. В принципе, что и следовало ожидать. Теперь надо найти... Так, питание вроде есть. Чё? Включаем? Требуется 24 вольт. Так, это у нас 5,3 получается 0. Ладно, пофиг. Просто так. Офник. Так, 7,6. 6,3 это у нас что? Получается 24 вольт. И что делать? Угу, я понял. Твою же. Что за шум? Я не знаю, честно, что это за шум там. В помине даже не знаю. Только мать спрашивает, где ты сама идешь, а где идешь, мать покупает. Кто это там
там шумит? Кто это там шумит? Например, я. Кто же еще? Ушел. Похоже, я здесь не единственная жертва этого. Я так тоже думала, наверное. А ну, живо открывай дверь. Так, Илюш, мы сейчас увидим, ты эту кровать. 5, 7, 8, 9, да? Ага! Ага. Где ты, черт возьми? Да ничего не слышу. Ах ты, тварь! Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Что ближе я... Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Стой, кто-нибудь, помогите, реально. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Я реально тоже думал, что не видно. Скорее бежим подальше от этого места. Согласен. А 10 минут еще. Продолжить. На этом можно закончить. Мы прошли вторую главу. Всем пока-пока.